Здравствуйте, уважаемые коллеги! Я рада вас приветствовать на вебинаре «Защита прав потребителей и финансовых услуг», который у нас проходит в рамках федерального проекта «Содействие повышению уровня финансовой грамотности населения и развитию финансового образования в Российской Федерации». Республика Коми активно включилась в этот проект, и нам помогают наши партнеры в реализации этого проекта из Национального банка, отделения Национальный банк в Республике Коми. И в рамках реализации этого проекта в Республике Коми участвуют 19 опорных школ. И все те темы, которые мы будем затрагивать, непосредственно касаются как образовательной деятельности в данном направлении, так и деятельности, связанной с тем, что нас окружает. Мы все потребители финансовых услуг, нам нужно быть грамотными в этом отношении. Уважаемые коллеги, я с удовольствием слово передаю Ирине Михайловне Адаменко, главному экономисту экономического отдела отделения Национальный банк Республика Коми. И дальше у нас включится Наталья Михайловна Юрченко, главный юрисконсульт юридического отдела отделения Национальный банк Республика Коми. Пожалуйста, Ирина Михайловна. Спасибо большое. Спасибо большое всем собравшимся на прослушивание нашего мероприятия. Хотела поправить я Татьяну Дмитриевну. У нас в Республике Коми 20 опорных школ, которые заключили с нами соглашение, да, дали согласие нам на внедрение основ финансовой грамотности. И сейчас вот для опорных школ и для иных слушателей я бы хотела рассказать совсем чуть-чуть об инициативах Банка России относительно внедрения основ финансовой грамотности в образовательный процесс. Важность, конечно, этого вы все знаете, да, большое внимание сейчас уделяется финансовой грамотности, и мы хотели немножко вам рассказать, где вам взять те методические материалы, которые помогут вам внедрить финансовую грамотность, как вообще начинать это внедрение и какие проекты есть у Банка России, которые помогут учебному заведению внедрить финансовую грамотность в образовательный процесс. Так как времени очень мало у нас, поэтому некоторые слайды презентации я буду перелистывать, потому что они как бы не очень будут показательны. Ну что, вы, конечно, знаете, что такое финансовая грамотность. С ней связано очень много вопросов в нашей жизни, да. И, конечно, финансовая грамотность, как представлена в этом слайде, это шаг навстречу финансовому благополучию. Знакомство с основами финансовой грамотности позволяют научиться грамотно распоряжаться собственными средствами, распределять их во времени, правильно ставить финансовые цели и приоритеты по их достижению. Внедрению финансовой грамотности у нас осуществляется в соответствии с федеральным законом, с федеральными законами, а также в соответствии со стратегией повышения финансовой грамотности в Российской Федерации. Банк России активно реализует проекты, направленные на повышение финансовой грамотности населения, в том числе молодежи. И вот здесь на слайде вы можете увидеть, что за прошедший 2019 год у нас было 160 тысяч уроков, онлайн-уроков. Онлайн-уроками были охвачены 19 тысяч школ. Это по Российской Федерации, я говорю цифры, да? Вот. Сколько педагогов? 4000 педагогов повысили квалификацию в области финансовой грамотности. По Российской Федерации 1000 базовых и опорных образовательных организаций. И также в 2019 году было организовано 16 профильных смен в детских лагерях отдыха.
Вот на данном слайде мы представлены учебно-методические материалы, которые педагоги могут использовать для внедрения основ финансовой грамотности. Ну, основной, конечно, материал, вот вы видите, это основы финансовой грамотности, учебно-методический комплект для 8-9 классов. В его состав входит учебник «Основы финансовой грамотности», рабочая тетрадь и методическое пособие для учителя, в котором прописаны попредметно, что надо изучать, а также в конце идут вопросы, которые можно использовать как для входного, так и выходного тестирования по итогам изучения курса. Вот здесь вот внизу показано учебное пособие, которое было разработано у нас в 2020 году именно для начальной школы. Вот это основы финансовой грамотности, это методические рекомендации по разработке курса для общеобразовательных школ. Данные методические рекомендации – это как включать курс повышения финансовой грамотности в колледжах и техникумах. Также имеются методические рекомендации по организации повышения квалификации педагогических работников. И, конечно, отдельно адаптировано под данную категорию детей разработанные материалы для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. Для них разработано 2 модуля – финансовое мошенничество и деньги, которые включают в себя в том числе сборник методических материалов. Ну что, это вот на данном слайде представлено, почему необходимо, да, изучать финансовую грамотность, так как она включена в федеральный государственный общеобразовательный стандарт и примерные образовательные программы. На этом не буду я останавливаться. Вы, конечно, знаете, почему надо внедрять финансовую грамотность. Ну вот на данном слайде представлено, как внедрять финансовую грамотность, да, в образовательных организациях. Ну, вот выделено 3 этапа: подготовка, составление программы и внедрение. На этапе подготовки рекомендуется самостоятельно ознакомиться с методическими рекомендациями для соответствующего уровня образования, посетить семинар или послушать вебинар по обмену опытом и узнать, как коллеги внедряют финансовую грамотность и с чем сталкивается образовательная организация и как избежать ошибок. Хочу сказать, что для общеобразовательных организаций такой семинар мы уже проводили на базе управления образования города Сыктывкара. Для профессиональных образовательных организаций такой семинар у нас планируется на 11 ноября, но тоже только для города Сыктывкара, потому что он будет проходить на базе Сыктывкарского целлюлозно-бумажного техникума. Все образовательные организации профессионального образования я приглашаю на данный семинар, и приглашение вам было направлено по электронной почте. На основании полученных знаний возможно приступить к составлению программы. Выбрать формат, подходящий вам, обязательный курс или элективный, модуль в рамках смежной дисциплины или дополнительное занятие, курс для профильных групп или для непрофильных, определить количество часов и длительность курса, полугодие, год-два, составить рабочую программу, исходя из рекомендованной структуры. Включить курс в учебный план. Что это значит? Утвердить рабочую программу согласно установленному в образовательной организации регламенту. Для подготовки рабочей программы вы можете использовать материалы, которые размещены у нас на сайте Финкульт.Инфо. Для наполнения занятий актуальной, интересной информацией, статьи, видеоролики, статистика, история из жизни, интерактивные тесты и игры. Также можно зарегистрироваться на онлайн-урок Банка России, осенняя сессия которых в настоящий момент идет у нас, и разнообразить таким образом свою программу. Банк России в нашем лице, в лице отделения, оказывает всем консультативную экспертную поддержку. Мы никому еще не отказывали, вы можете обращаться, и наши контакты будут у меня на последнем слайде. Ну и что у нас получается? 3-й модуль – это уже само внедрение.
Давайте посмотрим следующий слайд. Какие проекты имеются у Банка России? Наверное, о многих вы уже слышали. Это вот онлайн-уроки по финансовой грамотности. Ежегодно проводятся в 2 этапа – весенняя сессия, осенняя сессия. Также новый проект «Дол-игра». Следующие профильные смены в детских лагерях отдыха, всероссийский онлайн-зачет и, как я уже говорила, портал, информационно-просветительский портал «Финансовая культура». Остановимся давайте на проекте онлайн-уроки по финансовой грамотности. Конечно, преимуществом онлайн-уроков является их доступность, что подключиться к онлайн-уроку могут школьники на территории всей страны, от Калининграда до Петропавловска-Камчатска. Да? Стандарты. Информационные продукты разработаны по единым стандартам с учетом особенностей целевой аудитории. То есть и для школьников, и для профобразования, и теперь уже для взрослых у нас есть онлайн-уроки. Интеграция. Темы соответствуют учебникам по финансовой грамотности, которые разработаны как Банком России, так и Минфином Российской Федерации, что легко позволяет строить уроки в школьную программу. И также, что немаловажно, это живые коммуникации, возможность задать вопрос и получить ответ профессионала в прямом эфире. На данном слайде вы можете увидеть, как принять участие в онлайн-уроках. На сайте dni.fg.ru необходимо в календаре выбрать соответствующую тему, подать заявку для предварительной регистрации, заполнив все поля, которые предлагаются, получить оттуда ссылку от администрации онлайн-уроков и по ней пройти, принять участие в онлайн-уроках. Потом вам направится отзыв по окончании онлайн-урока, который необходимо заполнить также все соответствующие поля этого отзыва и получить сертификат после обработки отзыва. Я очень рада, что вы участвуете уже не первый год. Молодцы, так держать. Следующий проект следующий проект Банка России, так называемый проект «Дол-игра». Что такое «Дол-игра»? Это аккумулирование лучшего игрового контента по финансовой грамотности, адаптация преобразования в готовый набор материалов в коробку и распространение среди заинтересованных лиц. Как принять участие вожатым, методистам, педагогам образовательных организаций? Для участия необходимо скачать понравившуюся игру на сайте Дол-игра. Обращаю ваше внимание, что данный комплект материалов предоставляется безвозмездно в электронном виде и содержит описание целей игры, задач, базовые понятия, подробный сценарий и раздаточный материал, если он входит в правила, который вам необходимо будет самим изготовить. Также в набор входит шаблон формы отзыва для предоставления обратной связи. Если вы хотите получить сертификат после проведения данной дол-игры, то вам необходимо будет направить заполненную форму отчета и несколько фотографий игрового процесса. Критерии отбора игр по финансовой грамотности, которые включаются в этот проект «Дол-игра». Игры могут проводиться силами одного игротехника или с привлечением 2-3 помощников из числа детей. Сценарии содержат подробное описание хода игры, ролей и возможные игровые диалоги. Игры не требуют дорогостоящего и сложного реквизита, отсутствие требований к наличию специальных теоретических знаний игротехника. Информация, представленная в комплекте игры, достаточно, чтобы игротехник мог провести игру по предложенной теме. И продолжительность игр до 1,5 часов, что позволяет легко их встроить в сетку занятий. Ну, я уже говорила, что наша задача – это внедрение образовательной грамотности как можно в большом количестве образовательных организаций, чтобы преподавание финансовой грамотности велось на всех уровнях образования, включая дополнительное образование детей. Также сейчас Банк России уделяет большое внимание повышению квалификации педагогических работников в области преподавания основ финансовой грамотности и проведения мероприятий. И вот в рамках этой задачи повышения квалификации сегодня вашему вниманию и будет предложена тема
если ваши права нарушены в рамках защиты прав потребителей финансовых услуг. Я еще вам обещала слайд, где все мои контакты. Вот я вам его показываю. Зовут меня Адаменко Ирина Михайловна. Телефон мой здесь указан на слайде 280014. И также указан адрес электронной почты, на которую вы можете обращаться. И я, если это в моих силах, готова вам дать любую консультацию. Спасибо большое за внимание. А сейчас, значит, мы переключимся, если у нас получится, да, на следующий слайд. Да, и вашему вниманию будут представлена вот эта наша тема. Вот, все очень. Сама будешь? Сама будешь, что? Беседу. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня, наверное, мы коллеги. Ирина Михайловна меня представила. Зовут меня Наталья Юрченко, еще главный юрисконсульт юридического отдела отделения Национального банка по Республике Коми. И побеседую я сегодня с вами о том, что же делать, если ваши права нарушают. Ну, все мы с вами, я думаю, практически все являемся потребителями, так или иначе вступаем в отношения с финансовыми услугами. Ну, если мы автолюбители, водители, то у нас есть договор обязательного страхования гражданской ответственности владельцев транспортных средств. Все мы пользуемся банковскими картами, возможно, открываем вклады в банке, либо у нас есть кредиты. Так или иначе, отношения с финансовой организацией у нас есть, и не всегда результат этих отношений нас устраивает. Вот что же делать, если банк, брокер или страховая компания нарушают наши права? Сейчас я разберусь с презентацией. Да. О чем мы с вами сегодня поговорим? Кто защищает наши права? Куда и на кого можно жаловаться? Как составить жалобу? Как нам помогут? Ну и подведем итоги. Думаю, вам известно, немножко расскажу о статусе Банка России. Банк России является мегарегулятором на финансовом рынке и контролирует деятельность кредитных организаций и некредитных финансовых организаций, к которым относятся ломбарды, микрофинансовые организации, государственные пенсионные фонды, страховые компании. То есть перечень большой, он определен законом о Центральном банке. И, соответственно, в отношении этих организаций Банк России вправе проводить надзорные мероприятия, направлять предписания обязательно к исполнению, привлекать к ответственности. И если ваши права нарушаются финансовой организацией, то обращайтесь в Банк России. Кроме того, кроме финансовых организаций, Банк России также осуществляет контроль за деятельностью акционерных обществ. Соответственно, обращение в отношении акционерных обществ, то есть о нарушении прав акционеров, также рассматривает Банк России. Хотела бы обратить ваше внимание на том, что Банк России сможет защитить вас только в случае, если организация, которая, по вашему мнению, нарушает ваши права, она подконтрольна Банку России. Ну, это рекомендация, наверное, и для всех для нас, как для потребителей, при выборе контрагента, при выборе компании, к которой мы хотим обратиться, с которой хотим заключить договор, либо приобрести услуги. Сначала удостовериться, что эта организация, она легальна, что она действует на основании закона, что она подконтрольна Банку России. Вся эта информация имеется на сайте Банка России, то есть банк должна быть лицензия, перечень есть на сайте Банка России, страховая организация, перечень лицензий и перечень видов деятельности, которыми вправе осуществлять страховая организация, также есть на сайте Банка России. Кроме того, на сайте во вкладке «Реестры» можно посмотреть реестр микрофинансовых компаний, реестр кредитных потребительских кооперативов. В случае, если вы удостоверились, что эта компания легальна, включена в реестр, имеет лицензию, вы заключаете с ней договор, впоследствии, если что-то пойдет не так, и вы будете полагать, что ваши права нарушаются, действия компании вас не устраивают, вы сможете обратиться в Банк России за защитой нарушенного права. Значит, вот тут на слайде представлены организации, в отношении которых вы можете обратиться. Полный перечень, повторюсь, определен в законе о Центральном банке. Это кредитные организации, бюро кредитных историй, страховые компании. Можно пожаловаться на деятельность микрофинансовых организаций, кредитных потребительских кооперативов, ломбардов, на деятельность негосударственных пенсионных фондов и на деятельность профессиональных участников рынка ценных бумаг, это брокеры, дилеры, биржи, форекс-дилеры, управляющие компании. Кроме того, повторю, Банк России рассматривает обращения в отношении акционерных обществ. Соответственно, например, это может быть жалоба акционера на непредоставление информации, да, ему как акционеру. А также Кодексом об административных правонарушениях предусмотрено право Банка России
возбуждать дела, ну и, соответственно, рассматривать обращения участников обществ с ограниченной ответственностью касающиеся нарушений порядка созыва и проведения общих собраний. Это такая отдельная специфический вид обращений, которые также могут быть рассмотрены Банком России. Как направить жалобу? Жалобу можно направить через интернет-приемную, то есть заполнить специальную форму на сайте Банка России. Это, наверное, самый удобный, в принципе, доступный способ направления жалобы по почте, либо лично через общественную приемную Банка России. Адреса и телефоны общественной приемной, они также указаны на сайте Банка России. Стандартный. Каким же образом написать жалобу? Ну, я думаю, скажу, может быть, вещь такую банальную и понятную всем, но тем не менее. Есть определенные требования, установленные законом о порядке рассмотрения обращений граждан и к жалобе в том числе, а именно жалоба обязательно должна быть подписана, если она на бумаге, да, то есть анонимки не рассматриваются. А необходимо четко сформулировать цель вашего обращения, изложить суть проблемы. Для того, чтобы Банк России, соответственно, лица, которые будут рассматривать вашу жалобу, могли понять вашу проблему, соответствующую информацию запросить у компании. Обязательно укажите реквизиты финансовой организации, на которую вы жалуетесь, либо действия которой вы полагаете незаконными. Укажите все данные, реквизиты договоров, счетов, страхового полиса, всех документов, которые можно будет идентифицировать вас в этой компании. Соответственно, если направляете почтой, либо через интернет-приемную, также дает возможность подгрузить документы, копии договоров, копии квитанции об оплате, зависит от того, какой у вас спор. И оставьте обязательно ваши контактные данные для связи, для направления ответа. Стандартный срок рассмотрения обращений по закону 59 ФЗ 30 дней. В случае, если требуется запрос дополнительных документов, проведение проверки, то срок может быть продлен на 60 дней. В любом случае вы получите ответ, если подтвердится, что ваши права нарушены, и компания нарушает, если будет установлено, что закон компании нарушен, то Банк России вправе выдать предписание об устранении нарушений, соответственно, проконтролирует его исполнение. Если нарушение не будет устранено, Банк России вправе привлечь к ответственности организацию, и принять другие меры, предусмотренные законодательством. В случае, если нарушение не будет подтверждено, бывают такие ситуации, когда, может быть, это связано с тем, что вам недостаточно подробно объяснили, при заключении договора определенные условия. По крайней мере, специалисты Банка России при рассмотрении обращений смогут вам разъяснить законодательство, в общем-то, сделать работу, которую должен был бы сделать специалист, например, страховой компании, при заключении договора. Также, тоже обращу ваше внимание, в случае, если в обращении будут содержаться данные, которые указывают на, например, совершенное либо готовящееся преступление, то материалы дела также будут направлены в правоохранительные органы. Либо если в обращении будут содержаться вопросы, на которые Банк России не вправе отвечать, то есть это вопросы, которые не относятся к компетенции Банка России, также ваше обращение будет перенаправлено в тот госорган, компетенции которого решение вопроса относится. То есть оно не потеряется. В любом случае проблема будет решена в той части, в рамках компетенции Банка России, либо компетенции иного органа. Я бы еще хотела такой момент, обратить внимание. То есть при определении, куда же направить жалобу, очень важен предмет. С июня 2019 года в России действует финансовый уполномоченный, может, вы слышали, финансовый омбудсмен, который рассматривает имущественные, денежные вопросы, споры между потребителем финансовых услуг и финансовой организацией. То есть если, к примеру, у вас есть договор страхования транспортного средства, произошло ДТП, вам выплатили страховую сумму, и она вас не устраивает, то вы можете обратиться к финансовому омбудсмену. Решение финансового омбудсмена, обращение к финансовому омбудсмену не требует дополнительных каких-то знаний, законодательства, и гораздо проще обратиться к нему, чем обратиться в суд, составить исковое заявление, к примеру. В данном случае
И срок рассмотрения обращений составляет 15 дней, финансовый омбудсмен. В случае, если требуется проведение каких-то дополнительных экспертиз, то срок может быть продлен до 25 дней. Если обращается посредник, то 30 дней. Финансовый омбудсмен имеет все полномочия на проведение экспертиз, на проведение каких-то оценочных мероприятий. И решение финансового омбудсмена по вопросу, касающемуся деятельности вашего спора с финансовой организацией, оно имеет силу решения суда. Ну, соответственно, обязательно к исполнению финансовой организации. В случае, если решение добровольно не исполняется, то вы вправе получить удостоверение и обратиться в Федеральную службу судебных приставов для принудительного исполнения. На кого же можно пожаловаться финансовому омбудсмену? На действия страховых организаций, кроме обязательного медицинского страхования. То есть эти споры финансовый омбудсмен не рассматривает. На деятельность микрофинансовых организаций и с 1 января 2021 года на деятельность банков и кредитных потребительских кооперативов. Вот если, еще раз повторю, обязательно спор должен быть имущественный, причем размер, скажем так, денежного требования не должен превышать 500 тысяч рублей. Если это нарушение в рамках договора ОСАГО, то там ограничений по сумме нет. То есть если вы не согласны в размере страховой выплаты, финансовый омбудсмен вам поможет. Но если страховая компания отказывается заключить с вами договор, либо не выдает направление на ремонт, то есть нарушает ваши права, которые, скажем так, невозможно, да, посчитать в деньгах, то тут финансовый омбудсмен решение принять не сможет. Все-таки необходимо обращаться в Банк России с соответствующей жалобой. То, что касается финансового омбудсмена. Ну вот, наверное, вкратце и все. То, что касается жалобы, куда ее направить, по каким вопросам, в отношении кого. То есть, резюмируя, подводя итоги, озвучу еще раз, что Банк России защитит вас, если организация подконтрольная Банку России нарушает закон, обязательно организация подконтрольная, потому что если это будет организация, в отношении которой Банк России не осуществляет надзор, таких мер принять будет невозможно. Обратиться можно через интернет, почту или лично. Стандартный срок рассмотрения 30 дней, может быть увеличен до 60. Ну и защищать свои права нужно и необходимо. Если вы полагаете, что они нарушены, и даже если вы не уверены в собственной правоте, обращайтесь. То есть вам разъяснят, помогут, может быть, подскажут, в какой орган обратиться, да, с каким требованием обратиться в суд. Поэтому использовать этот способ защиты своих прав нужно и необходимо. Я очень надеюсь, что вам не придется и не пригодится, и права ваши нарушать никто не будет, но бывает всякое, иногда эту информацию тоже полезно знать. Да, если есть какие-то вопросы, то, пожалуйста, можно указать в чате по теме. Да, если я смогу, или Михаила, мы ответим. Если вопросов нет, то спасибо за внимание. Благодарим вас, что вы откликнулись на нашу просьбу. Всего вам самого хорошего. Не теряйте, контакты все наши знаете. Мы будем готовы ответить на все ваши вопросы. Спасибо большое, до свидания. До свидания.